Лэнс, Кровец, ну, имели, наверное, стопроцентные моменты для взятия Не, ну стопроцентные – это когда мяч на линии ворот, и ни вратаря, никого нет. И у нас было два момента таких, с которых нужно было забивать. И у Шахтера, и у Адриана, и в первом тайме, и во втором тайме были хорошие моменты. Поэтому... Ну, я уже сказал, что и по моментам, и как по игре, мне кажется, что сегодня ничейная игра. Я не буду там врать, что мы должны были победить. Было видно, что на поле две хорошие команды, и обе достойны победы. Если бы одна из команд забила мяч, то, наверное, игра бы была по открытию, да, и вторая бы команда пошла отыгрываться. Где-то, может, для болельщиков бы было интереснее да там по посмотреть когда на встречных курсах игра но сами прекрасно понимаете что что решалось в принципе ну многое решается в этой игре и э, тот ганди-кап, который у нас есть там 5 очей нужно было по крайней мере хотя бы сохранить ну, мы не все время играли от обороны где-то мы все прекрасно знаем как шахтер контролирует мяч и это их сильная сторона мы где-то только на, на на своем пути, да, и строим, конечно, строим игру через контроль мяча, но это не делается там за полгода, за, там ну за за год нужно, я думаю, еще много-много работать, чтобы чтобы хорошо контролировать мяч. Поэтому приходится играть так, ну я думаю, что эта тактика тоже себя оправдывает, потому что у нас есть много быстрых игроков, и при отборе мяча, если эти игроки выбегают, вы сегодня видели, что были зоны и был, были, были моменты с этих контратак.